Больше чем на 20% вырос в этом году объем транспортных грузоперевозок в Казахстане и через нашу страну. Такие цифры озвучил министр транспорта Марат Карабаев, подводя итоги года. По его словам, за это время объем инвестиций в отрасль увеличился почти в 2 раза, до 2 триллионов тенге. О том, как развивается логистика в стране и какие проблемы сдерживают развитие отрасли, мы узнаем из материала моей коллеги Анель Еделькызы. Общий объем грузоперевозок через территорию Казахстана составил почти 900 миллионов тонн в этом году. На долю транзита при этом приходится почти 30 миллионов тонн. Основные направления – Китай и Россия. Между тем, в стране на сегодня запущен ряд крупных проектов. Они охватывают автомобильную, железнодорожную, воздушную и морскую сферы. Начата проработка ряда важных проектов по развитию морской инфраструктуры Казахстана. В порту Актау планируется создание контейнерного хаба, реконструкция причалов, а также обновление перегрузочной техники и оборудования. В порту Курок запущен зерновой терминал совместно с эмиратской компанией Abu Dhabi Ports. Реализация всех проектов позволит увеличить пропускную способность морских портов Казахстана на 10 миллионов тонн. Основная доля всего объема приходится на вагонные перевозки. В ноябре началось строительство обводной ЖД-линии в обход станции Алматы и Дарбаза-Мактаарал. Первая позволит сократить время доставки грузов на 24 часа и разгрузит Алматинский железнодорожный узел на 40%. А вторая увеличит пропускную способность в направлении Центральной Азии на 10 миллионов тонн. Работы проделано немало, но есть и нерешенные вопросы, считает сенатор Закиржан Кузиев. Казахстан имеет огромную территорию, у него нет выхода в основное море, и поэтому железнодорожный транспорт вообще является локомотивом вообще движения всего, будем говорить, бизнеса. Да? И есть огромные проблемы именно в стыках. Вот мы знаем, что сегодня переход, допустим, в ту же Узбекистан у нас очень узкий, да, в Китай очень долго идут контейнеры, вагоны, не дают планы, потому что не успевает железная дорога там проводить все эти маневры. Отметил сенатор и нерешенные проблемы в части перевозок автотранспортом. По его словам, некачественное дорожное полотно напрямую влияет на развитие грузоперевозок. По-прежнему открытым остается вопрос нехватки стройматериала битума. В Казавтожол, говорят, работа в этом направлении уже ведется. Основной производитель битума в республике это были наши два основных завода: Павлодарский нефтехимический завод и Каспий битум Актау. Вот что касается на 2024 год, то у нас план, вот сейчас у нас уже разнарядка есть, общая потребность около 1 200 000 тонн необходимо. При этом у нас министерство наше транспорта совместно с Министерством энергетики подписана дорожная карта. Учтены такие вопросы, как зимняя заготовка, мы предусмотрели, план производства битума завода, как вы будете производить, выдача авансом зимний период подрядным компаниям для зимней заготовки, а также, самое главное, будут утверждаться цены. Покрывать полностью потребность битума Казахстан будет уже через 3 года, заверил заместитель председателя правления Казавтожол. По разработанной программе в планах увеличить мощность завода Каспий битум от 500 до 750 тысяч тонн в год. За это время решится и вопрос нефтехранилищ. Анель Еделькызы, 24 КЗ.